говорили, вот это и есть любовь. Ну да, ты же видишь, как все просто. Мне говорили, вот это дружба. Да, уверяю тебя, и к чему еще что-то искать? Мне говорили, стой, выше голову, полюбуйся на эту красоту, на этот порядок. Мне говорили, ну, Клов, ты же не грязное животное. Пораскинь-ка мозгами и увидишь, как все станет ясно и просто. Иной раз я говорю себе, Клов, постарайся еще лучше приспособиться, если ты хочешь, чтобы им надоело тобою помыкать когда-нибудь. Иной раз я говорю себе, попробуй еще лучше приноровиться, если хочешь, чтобы тебя отпустили когда-нибудь. Никогда я не уйду, никогда это не кончится. А потом вдруг в один прекрасный день все кончается, все умирает. Не пойму, или это я сам, не пойму. Я спрашиваю, выговариваю слова, какие еще остались. Спать, вставать, вечер, утро. Им нечего мне сказать. Я отворяю дверь темницы. Я ухожу. Я так скрючен, что вижу только свои ноги, а под ними черную пыль. Я говорю себе, что земля угасла. Хоть не видел никогда, чтоб она горела. Идти легко. Когда упаду, я заплачу от счастья.